Приветствую вас, мои дорогие подписчики и гости моего канала. Сегодня я расскажу вам один старый заговор, который читают, чтобы собрать много ягод. Перед тем как пойти в лес, перекреститесь и скажите: «Ангел мой, пойдем в лес со мной, твоими святыми крылами, моими белыми руками, дай, Господи, с земли ягоды поднять, целые туеса собрать. Ключ, замок, язык. Аминь. Желаю вам собрать много ягод и не вернуться с пустыми руками. До встречи в новом видео на канале Заговоры и Приметы».